Всем привет, друзья, доброго. Спасибо, что вы со мной снова в гараже. Я очень рад вас сильно видеть. Сегодня у нас Лада Гранта, скрип задней подвески. Много очень машин приезжают с подобной проблемой, что скрипит подвеска. Некоторые же люди хотят стойки менять, там сайлентблоки. Но если, конечно, ваша машина не прошла, там уже 200 тысяч с лишним. Вот. Но начинается это очень при малых пробегах. И обязательно сейчас смотрим до конца, вы все сами увидите. Причина очень такая, скажем, пустяковая и устранимая. Смотрим до конца, не отключаемся. Так, ну давайте спускаемся в яму. Сейчас все вам покажу. Так, видим, вот у нас идет тросик ручного тормоза, трос. И вот наша причина, ребята. Когда подвеска играет, такой скрип стоит страшенный. Здесь вот должна быть такая вот. А это, ну она не помогает, она протирается. Тут и была уже старая, она отвалилась, видать, ее совсем. Вот. Видим, что это тоже уже жесткая. И вот когда у нас машина едет, балка у нас ходит, тросик тянет постоянно. Вот видим, что здесь уже стерто. Все. Я понимаю, что тросы эти, конечно же, нужно менять. Но никто же не будет менять их именно сейчас. Может, у вас такой возможности нет. Может, вы их будете менять через неделю. И нужно будет устранить, чтобы поесть эту неделю нормально, а не вот так вот. Это еще очень легко скрипят. Бывает вообще скрип очень сильный. Вот, сейчас покажу, как это легко устранить. Сейчас очень просто все сделаем. Так, вот нам для этого нужен кусочек шланга. Любого, который по диаметру. Как раз, чтобы на трос ручника у нас оделся. Ну и ножницы. Я разрезаю всегда ножницами. Ножом, ну не всегда безопасно. А ножничками аккуратно. Сейчас покажу как. Вот, одеваем на шланг и аккуратно толкаем его. Сюда вот толкаем и разрезаем до конца. Осторожно смотрим руки. Ножом я не пользуюсь. Ножом, ну, не так безопасно. А это аккуратно, потихонечку. И до конца я уже разрезал. Разрезаем его. То есть у нас он разрезан пополам. Вот. И мы сейчас одеваем его на трос. Так, вот наш трос. Сейчас мы его раздвигаем. Вынаем отсюда и одеваем. Вот, одели, теперь переворачиваем вот этот разрез, чтобы у нас получился с той стороны, чтобы у нас вот здесь вот разреза не было, чтобы был цельное. Ну и заправляем его. Вот, заправили, теперь аккуратненько мы здесь все подгинаем пассатижами. Вот. Подогнали, можно немножко еще молоточком, если уже вас повредили, подогнуть. Вот. И смотрим. Трос на месте. Вот, глядим, здесь сделали. Ну, тут не будет ходить, ходит у нас здесь. Но факт то, что вот. И здесь тоже. Здесь ходить не будет, но вот в этом положении там уже у нас хорошо. Вот, теперь все. С той стороны я сделал так же. Только единственное, здесь у нас прорезь. Вот она где. И я развернул шланг с другой стороны. Здесь тоже. Все у нас хорошо, крепко. Ничего не скрипит, не свистит. Вот и все. Никаких ни стоек, ни сайлентблоков. Потом эти трассы мы, конечно, заменим. Но человек будет пока ездить, как надумает. Тогда поменяем. Ну вот, друзья, видели, что проблема пустяковая вообще. Не торопимся покупать запчасти новые. Сначала проверяем машинку, сами или у знакомых. А потом уже будете чинить машинку. А чтобы не покупать запчасти зазря, смотрим мой канал, вам в помощь будет. Вот. Ну вот видели, что это все, конечно, временно. Но самое главное, что устранили. Еще покататься можно будет. Тросы-то у нас еще работают. Ну а потом заменим сразу и тросы, и колодки, все в сборе. Выкинем, да поставим новое. Вот. Обязательно, ребята, ставим лайк, кому понравилось, подписываемся на мой канал. В свою очередь, буду стараться снимать видео интересные. Каждую мелочь буду стараться не упускать, показывать все вам. Ну и хочу вам пожелать, конечно, всего хорошего, доброго, хороших дорог обязательно, ребята. Всем удачи, всем пока.